Всем здравствуйте, друзья! С вами, как всегда, я, Сел Юте. и мой друг Артур Мой 39. Сегодня у нас новое видео от бомжа до Богатого человека. Вот видео Давайте Перед И перед началом видео ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И все приятного пяти так Да. А мы погнали. Так, ну вот, короче, мы уже стали бомжами. И давайте выпросим денег. Мой друг будет там. Деньги просить. Дайте денег, пожалуйста. Так, не ладно. Так, ну ладно, хай. Так, ну, вариант. нам надо как заработать денег, в принципе. А заработать денег, где можно? Хм. Я даже не знаю. Ну, такая надо нормально работа, чтобы была. Ну, для бомжа пристойная работа, конечно, не будет. Ну. Но... Все, це ладно, цехай хай. Давайте в ней попросим денег. Ну-ка. Ну-ка, попросим давайте денег. Так, человек мне не дал денег, вот, в принципе, и погнали. Посидим дальше, сядем туда. Сядем, подожди, может кто-нибудь поможет. Можно встать по мусоркам полазить. <решл> О, мини стики денег дали, цены. А она английская? <решл> Вроде так надо. Сень, ключи, я там. Не знаю. Так, блин. Давайте щечкой ПС. Я их не люблю. Так, пацаны. Я сейчас вот Значит, перезайду. зайду. Пять минут и все принципе, я и тут. Я, как вы помните, мне дали мешок денег. И я хочу себе сначала купить домик, в принципе. Ну что, каждый бомж хочет, конечно, дом. И разбогатеть. Кстати, мой друг еще не знает, что мне выдали деньги. Так, в принципе, я беру домик. Ну, можно, кстати, взять вот такую на свои деньги. Так если домик. Бы... Вот. Да, взял. Давайте я его обрабуем, в принципе. Так, я вяжу до него так. и скажу. Что мне далось кстати, он такой домик построил. Тук-тук, ты не спишь? Э, я хотел тебе признаться, мне дали вот такой мешок денег. И пошли покажу, где мы будем жить. Да. Там девка выиграла в игру кальмар. И вот я домик себе прикупил. и вот. Для... Да? Для... Ну, для первого раза хватает еще. Хороший. Да, вообще, одежду покупать. Оставьте, погнали. Дай мне тоже. Давай я тебе сейчас ключи дам, в принципе. Вот тебе ключи. Ну тогда погнали, дай

Такая дорога, по двадцать долларов ну, да. заходи, угу. ага. Давай визьмем ага. давай выберем себе такую одежду, хорошенькую. О, суприм! Полностью я в суприме. Я Тоби Ага. Ты ж на бомжи шапку и шанку. Мы же давно уже на бомжи. Ну, то я себе другую прокуплю тоже Ага. Вот, ну, да, да, а да. мне вот подарили. <свят> Она со мной, в принципе, всегда. Постираю, пойду. Шапку выбрать. Кстати, я себе рюкзачок хочу взять. А такую шапку ушанку возьму. Ага. Пацаны. Я. Короче, я пришел в за кепочкой. Кстати, пока тебя не было, я тут заказал посылку с кепкой. Сейчас, пацаны, я ее заберу и к вам сразу приду. Так, от, все, я забрав коробочку. Так. І от, як ви бачите, на ну, на спині в мене. така сумочка, я її собі прикупив. Кстати, кофе візьму для нас. Ще дам другу? Так, мені цікаво, де друг. як банки. Банки його теж тоже, Ну-ка, сейчас я ему позвоню. Вот телефон. А, блин, а в него телефона точно не маешь. О, Одвин стоит. Здорово, шо ты убил оттуда? А, я вот, кстати. Я же телефончик прогублю. Давай Вообще. Кстати, мне просто так прошло 1000 прям нормально. Ого, да, нормально. Кстати, вот я тебе наряд от сзади, в принципе, такая. И вот. А, кстати, стой, стой, стой. стой. На тебе новенький айфон. И кофе. Да, друзья, я вам подарю новый. Так, погнали, заходим на троху. Уже заходи. Давай что <laughs> а <-ган>, Я что в Ага, нет, Я выиграл до долларов, Нормально. ну -да. до Ты нормально. У -у -у. Так, друзья, мы едем поки да. в метро, мы ми богатили. Ой, я свой уже... Я свой бить два. Блин. Братан, А. Я закипала бы. Да, ты шара попу. Да, нормально. Так, короче, мы разбагатили. И вот, что я вам хочу сказать. Так, все, я виходжу, Я выкошу, друзья. тут а, якраз я прикупив собі машинку. Ладно, что я ще не купил? Беру самокат. Я, я, я вже приехал. Я уже приехал в лес. Да, вообще. Так, мій друг в лес приехал. Кстати, кто не знает, мы сейчас через телефон Роблокса убираем. Где ты друг вообще?

Ну ладно, ничего с кем не бываю. А кто мне звоны? Да. Так, ну Правильно. ладно. Ты да. домик себе хороший купаю. С задним двором. Да. Ну я мы обычные люди. успешно, конечно. Так, возьму шаби-пиццу, да О, друг пришел. О, дорогу. здорово. Здорово, здорово. Я ж дав включил. А, мням а, боже, боже! Кстати, давай начнем. Кстати, давай идея такая хорошенькая. У меня уже тридцать подписчиков, есть даже тридцать два. Кстати, кто не бачил, у меня есть тут спортзал, Вот. Баскетбол можно погулять.

А я соби комьюником. Ну да. Я собі, в кстати, новий купив. Да що, щас, щас я запущу все буде. Не переживай.

Mm -hmm. Mm -hmm. Так, ну ладно, хай, короче. А тебя, по ты и давай два часа осталось. Так, друг. Пита, а я пока еще постримлю. Ребята. А, новая серия выйдет на хотя не на 10 лайков всем пока